чайоку. В общем, у нас Prado 120, замечательный японец, как давно я их уже не видел. Устал от Land Rover. В общем, клиент приехал с жалобой стук двигателя. Произвели диагностику, подключились к сканерам. Были ошибки по датчикам распредвала, коленвала, что несоответствие фаз. Присутствовал еще стук, характерный стук. Завожу, он кат-кат-кат-кат-кат-кат-кат-кат. Такой звук дает. Предварительно подписали цепь ГРМ износа. Разобрали мотор. Действительно, цепь растянулась. Пробег 150 тысяч километров. В кавычках. Двигателю очень плохо. Двигатель запущен. Масло вовремя не меняли. В процессе разборки мы составили список запасных частей. На замену по запчастям комплект цепи ГРМ. Нижняя шестерня, верхняя будем рекомендовать замену из-за износа. Сальники коленвала, кольца уплотнительные. Радиатор охлаждения, ремень генератора, помпа, прокладка впускного коллектора. И так далее. Увидели, что мотор действительно очень сильно уставший, сильно замученный. В нем уже ковырялись. Пробега 150 тысяч пробега, как заявил хозяин. В общем, разборка прошла успешно. Будем приводить автомобиль в нормальное состояние.